То есть два этажа медсанчасти ХБК, как мы ее называли по-старому, первые два этажа на первом этаже это инфарктное отделение с палатами интенсивной терапии, и здесь же будет операционное центра сердца с новым самым современным аппаратом, который по поручению президента нам купили. А с помощью э, судозавода мы еще дооснастили, и вот мы открываем. А на втором этаже это кардиологическое отделение, отремонтированы все палаты, э, порядок, э, центр сегодня уже имеет специалистов. И я вот сегодня встречался с Людмилой Васильевной Ломаком, мы обсуждали помощь, которую будет оказывать один из академиков, который основал вот эти эту технологию Центра Сердца. Я думаю, у нас в Херсоне будет качественная оказываться помощь именно тем людям, которые имеют болезни сердца. Вячеслав Семенович, у нас есть да. запитание от наших глядачів про те Це запитання нас повертає трошечки до першої теми, яку ми сьогодні піднімали. Запитують, як ви бачите ситуацію роботи нафтопереробного заводу? От ми, щоб закрити вже остаточно цю тему. Я пам'ятаю на останньому ефірі, коли я був здесь, я касався теми. І я, от і як один із керівників області, И как житель города Херсона и Херсонской области вообще с этим заводом связываю серьезное развитие Херсона и Херсонской области. И сегодня ведутся работы уже по проектированию изучению и экспертизам проектов, которые уже сделаны и уже потрачены там более 50 миллионов на эти разработки. Мы надеемся, и вот э, мы даже э, на, сегодня на аппаратном совещании, на селе, после селекторного совещания на аппаратном совещании говорили с Николаем Михайловичем, и он еще раз подтверждал о том, что нефтезавод получил Учить вторую свою жизнь з этим получит получить развитие Херсон и Херсонская область. Я нагадаю глядачам номер телефону, за яким ви можете ставити свої запитання двадцять два, сорок Будь ласка, телефонуйте. Ну а ми повертаємося до. Медицини ще е, є кілька проєктів, про які ми говорили, і розвитку, і появи, відкриття яких ми чекаємо з нетерпінням. Я хочу сказати, що ми говорили о той серйозної роботі по рождаємості дітей, і смертності дітей, так ну після послі сразу, я хотів би все таки затрізастріти увагу на перинатальном центре, который будет создан на базе нашей областной больницы. Это на базе акушерского корпуса. Значит, сегодня уже выделено Первая сумма денег на проектные работы. И Николай Михайлович уже определил направление, как еще в этом году сделать направление денег. То есть проектирование мы в этом году закончим, а уже в проекте бюджета строкой уже деньги есть на строительство и оснащение этого перинатального центра в нашей области. Поэтому в следующем году этот объект тоже будет сдан. Я правильно понимаю, если вот мы говорим про перинатальный центр, то он будет просто на территории областной клинической просто на... лекарницы? Да, будет в одном из корпусов... корпус... Нет, он есть сегодня этот корпус, там, там где находится отделение. акушерское отделение, вот там мы нашли и есть там площади, все, и самое главное это устраивает специалистов, как больницы, так и те, которые приезжали из Минздрава. Я лично с ними встречался, обсуждал эту тему, они удовлетворены подходами создания и понимания этой темы в области, поэтому припомни каких нет. Та центр буде в слідщому году за Все ж таки. Я хочу повернутися до того проекту, про який я починала у вас запитувати. Це проєкт, який сьогодні будується на Рабатській стрілці. Intermedical Еко Сіті. Він покликаний лікувати або проводити сеанси реабілітації для дітей із захворюваннями центральної нервової системи для України. Це Дуже актуально, і треба сказати, що появи цього центру напевне чекають вже і за кордоном, оскільки відомо, що певні зв'язки, певний інтерес до цього центру є і закордонних пацієнтів. На якому етапі сьогодні йде знаходиться будівництво цього центру? Ну от якщо у, у нас вас є, є картинка, цього я цього хотів, би, щоб так. ви показали. я. Находится в очень малюничему месте на Арабатской стрелке, там же и природа ликует пейзажной миру. Ну, это показан здесь полный проект, а э, я думал хотел бы, чтобы мы показали телезрителям то, что уже построено э, вот э, в этом месте Арабатской стрелки. Э, поэтому я тогда скажу на словах что значит на территории в 32 тысячи квадратных метров, даже больше, значит построены уже несколько корпусов, добротных, качественных, с площадками, с озеленением. Один корпус это будет бассейн общего пользования. Вот там сегодня э, люди э, самостоятельно лечатся в антисанитарных условиях за э, ну, пределами этого комплекса. Так вот для общего пользования будет построен. Это то видомый горячее джерело. Да, да ведомый горячее джерело, так? А непосредственно вот в зданиях, которые есть, там уже готовность от 80 до 90%. В основе надо дооснащать. Значит, вот там будет реабилитационный центр, который будет при полном пуске опустить, мы думаем, уже в следующем году, значит, суточный прием до 1000 пациентов. Значит, здесь на основе мануальной терапии, нагрузок, растяжек, совместно с принятием ван горячего источника и морских ван, это будет значительно эффективнее действие врачей по восстановлению двигательно-опорного аппарата, чем сегодня происходит в трусковце. Я был в Трусковце, видел эту всю ситуацию, видел очень много иностранцев, но если добавится еще терапия водолечебницы, а еще грязей и морских солей, там же еще есть территория в 300 гектар, которую тоже э -э -э, сотрудники Козявкина э -э, будут доводить, до стандартов европейского и мирового уровня, так, значит, это будет цельный комплекс предоставления услуг, вот, лечения восстановительного, как я говорил, уже мануальной терапии, нагрузок, ван, а также э, солевых грязевых и водных процедур на облагороженной территории, которую будут приводить, ну там довольно серьезные затраты, но постепенно, если мы пустим этот комплекс уже, э, вот, то тогда эта работа пойдет значительно эффективней. Поэтому я вот не до, я, э, перед первым сентября встречался с Владимиром Ильичем. Мы обсуждали этот проект, обсуждали сроки работ, мы там разные вопросы решаем, оказание помощи. Вот введення в жизнь этого проекта. і он поставив для себе задачу следующий курортний сезон вже відкрити і в цьому комплексі, який є. Ну, зараз ми більше говоримо про таку спеціалізовану медичну допомогу. Не треба забувати про те, що людям необхідно отримувати першу, найнеобхіднішу і складніше це відбувається на селі. Благо, якщо є фельдшерсько-акушерський пункт. Ми свого часу говорили, що лишалися у нас ще такі села без е, таких фапів. Але сьогодні ми можемо порадіти із е, того, що е, є такий, такий населений пункт, у якому цей фельдшерсько-акушерський пункт нарешті з'явився. Я маю на увазі е, селище Подокалинівка Цюрюпенського району. Давайте ми подивимося і ще раз. Порадіємо з місцевими жителями, що в них нарешті з'явився фельдшерсько-акушерський пункт. Подокалині всі мешкає майже півтори тисячі людей, 255 з них діти. Тому лишати таке велике село без екстреної медичної допомоги було просто неприпустимо. Новим приміщенням для фершерського акушерського пункту стала будівля контори колишнього радгоспу, та довести її до ладу виявилось непросто на капітальний ремонт будівлі, придбання нових меблів та сучасного медичного обладнання. Було виділено 200 тисяч гривень з обласного бюджету, 230 з районного та майже 80 сільського. Справа не в коштах. Справа в тому, що дійсно гуртом і бать легше бити, от наша спільна праця сьогодні. Ви бачите, її результат. На відкриття пункту завітало чимало жителів села, спонсори, представники влади. Право урочисто переїздити стрічку та відкрити новий медичний заклад. Отримали голова Црюпинської райдержадміністрації Вадим Андрушкевич та перший заступник голови обласної державної адміністрації В'ячеслав Білий. консолидировав усилия, можно сделать вот такой прекрасный факт. Вот мы его сегодня обошли, в общем-то он соответствует всем нормам, может работать успешно, но есть ряд пожеланий. Вот сегодня уже дано поручение Виктору Николаевичу Короленко, начальнику областного управления, он организует сюда все-таки довести аппарат ТУП-Кварц, Вот рентген апарат для зубок протезного кабінета запланують на наступний год. Новий фельдшерсько акушерський пункт значно кращий за колишній світлі, затишні кабінети, високоякісне обладнання, професійний колектив, нові медичні послуги. Тепер все сучасне обладнання. Сучасне. Ми можемо е -е, оказати більш кваліфіціровану допомогу. Нашому населенню, так як у нас появився, і мішок амбу, і апарат Ампліпульс, УВЧ, інгалятор вулканця можуть дітки прийти, погріти свої е, коли ангіни, танзілітері, ніти можуть погріти свої носики. Ну, в общем, намного краще стало. Як запевняє заступник голови облдержадміністрації В'ячеслав Білий, робота по реформуванню медичної галузі та покращенню по медичного обслуговування в області не припинятиметься на черзі відкриття нових фапів та амбулаторій. На сегодняшний день развиваются и больницы, и поликлиники во всех районах области, организованы уже госпитальные округа. Мы вот такие объекты показывали не только здесь, а и в Геническом районе, и в Серогозах, и в других-других районах. И я думаю, мы будем наращивать строительство данных объектов непосредственно для сельских жителей. З десяти кабінетів першиського кушерського пункту один пустує, та незабаром там повинна з'явитися аптека. Отже, майже новий повністю оновлений ФАБ з'явився в цьому селищі, що передувало цьому відкриттю. Ну, ви розумієте, тут ФАБ був, але в минулому році біда случилась, ФАБ згорів. И вот здесь, как уже говорила председатель районного совета и я в своем интервью, вот объединение усилий областной власти, районной власти, сельской власти позволило за кратчайшие сроки сделать такой ФАП. Но я думаю, что не беда должна заставлять это делать, а мы должны планово сделать в каждом селе или ФАП, или поселках у которых больше там тысячи полторы тысячи жителей амбулатории а есть у нас маленькие села в которых там э, до сотни жителей там э, медицинские пункты но человек должен знать что он может получить сразу же помощь непосредственно по своему месту жительства как и с кадром вы решаете проблему на селе Вообще кадры довольно серьезный вопрос. И, кстати, на коллегии именно областного управления здравоохранения этот вопрос очень жестко обсуждался. Значит, если по, я имею в виду, среднему медицинскому персоналу, вот фельдшеры, санитары, санитарки, значит, у нас в области есть три медицинских училища. И я думаю, при хорошей постановки работы кадровых служб и заинтересованности районов ФАПы и пункты мы можем обеспечить сто процентов специалистами и мы такую задачу себе поставили сложнее с врачами значит здесь нужно высшее образование а в области таких нет Уч... «Тай не хочет едут на село ну я не могу так сказать. В общем-то, тут тоже зависит от местной власти, как они проявляют заботу о этих кадрах. Я вам скажу, что мы упускаем в другом аспекте. Я заострял это внимание. Вот нам дают в медицинских высших учебных заведениях квоты. Однако, кого мы туда направляем, вот я над этим сказал задуматься Виктору Николаевичу Короленко и его подчиненным. Потому что многие из-за низкой подготовки не поступают в эти вузы. Так вот, надо качественно подбирать туда, а не выполнять просьбы кого-то. От в этом плані ми б значительно улучшили положення діл з обеспечением кадров. Ви така задача поставлена, і я думаю, її в силах решать. Ще одне запитання на продовження теми. Сьогодні всіх майже бентежить питання ціни на ліки. Що сьогодні в області робиться для того, щоб утримувати цю ціни на лікарські засоби, або якимось чином регулювати ціни? Ну, во-первых, тот пилотный проект по обеспечению лекарственными препаратами по сниженным ценам больных гипертонической болезни, я думаю, он будет базовым толчком для наведения порядка во всей аптечной сети. Я не говорю о фармации, потому что фармация это понятие немножко другое, а вот именно аптечная сеть это та сеть, которая реализует лекарства. Я, может быть, и грубовато, но на последней встрече семинаре сказал прямо, обращаясь к людям, которые занимаются этим делом, что наживаться на здоровье людей – это кощунство. И вот здесь нам надо подойти разумно. То есть вот этот пилотный проект, он дал возможность, но ну это была инициатива президента, понимаете, это волевое решение. И, значит, привели в соответствие цены на данные препараты той группы, которая перечислена. То есть с 1 июня цена значительно снизилась. До конца октября должны выработать, будут выработаны еще предложения на уровне Министерства здравоохранения по поводу дотаций еще на удешевление этих препаратов для тех слоев населения, которые нуждаются чтобы купить еще по более низкой цене, а может и получить бесплатно, потому что у нас есть такие. І от в даному моменті, я думаю, якщо ми наведемо порядок, відпрацюємо і на одній групі лікарств, я думаю, президент заставить. Я знаю, що ви зустрічалися під час ну, цього місяця. Ви зустрічалися з представниками саме фармації. Давайте ми подивимося сюжет, оскільки йшлося там не тільки про проблеми, ви також і вітали з ним фармацевта. Отже, прошу наш відеоматеріал. Місце, де роздають заповітні пігулки та препарати від тисяч хвороб.